Как отмечает заместитель председателя Совета министра Крыма Лариса Панасюк, в больнице села Кольчугина Симферопольского района местные жители покупают необходимые лекарственные препараты за собственные деньги. После того, как об этом узнала общественность, заведующий стационарным отделением этого медучреждения стал утверждать, что все необходимые медикаменты у них есть. Все вопросы финансового плана, выделяются деньги или нет, надо брать в районной больницы. Мы как филиал, мы от них получаем готовое оборудование и медикаменты. А вот в плане выделения это надо только районная больница. Мы районная больница это? Луговская. Угу. Луговская, город Симферополь. Попытки взымания денег с пациентов отмечаются и в бюджетных медучреждениях Бахчисарайского, Сакского, Джанкойского и Симферопольского районов Крыма, отмечают крымские власти. Крымчане не замечают обещанной России бесплатной медицины. Где лекарства какие? А? Где есть, где нет? Я наслышана за седьмую больницу. Кому бесплатно, а кому заплатно. Человек с инфарктом пролежал 16 дней, две капельницы всего бесплатных, остальное лекарство, все за деньги. Лекарства, ну, в всяком случае, сегодня уже есть. А как будет завтра, послезавтра, не знаю. Но на сегодня есть. А бесплатно? Пока бесплатно. Будет, будут платные, будем платить. К тому же в крымских больницах откладывают операции и не проводят химиотерапию онкобольным из-за отсутствия необходимых медикаментов. Переносят операции из-за отсутствия необходимых материалов. В онкологическом диспансере для проведения химиотерапии необходимы лекарства, но их нет в наличии, нет даже в продаже. Иногда нужные лекарства есть в продаже, но отсутствуют в больнице. Как рассказал пациент Республиканской клинической больницы а имени Симашко, сейчас он не имеет возможности лечиться импортными препаратами, к которым привык и которые приносят результат. А я в аптеке не куплю без рецепта врача, понимаете? А врач боится выписать диа диацеф, рецепт. Говорит, я не имею права, вы стационарный больной, что у нас стационар есть, и то и через... Заставляет пользоваться, допустим, антибиотиками, цефтореаксоном российское производство. И когда медсестры разбавляет, дошло до того, что мы даже там находили стекла. К тому же жители Крыма на сегодняшний день не могут сами выбрать себе врача, у которого хотели бы лечиться. Расхваливая бесплатную медицину, по сути, старую советскую систему, как самую лучшую в мире и прогрессивную, крымские власти не признают, что Россия пошла самым легким путем – введением обязательного медицинского страхования. Ее можно создать в считанные месяцы, но она игнорирует пожелания, потребности и вкусы пациентам. В ней доминируют потребности государства, которое опять берет деньги за потенциальную привычку людей болеть, а не за конкретные услуги. Лана Маяковская, Крым.